Здравствуйте, мои дорогие приятели! Наконец-то блудный попугай вернулся домой. Все это время я жила на своей любимой даче. Но сегодня, на 2 дня, я посетила свое уютное гнездышко, свою любимую квартиру, свою хрущевочку. Она маленькая, компактная, но очень уютная, как я считаю. И сделали мы все в ней своими руками. И главной достопримечательностью моей маленькой хрущевки я считаю камин, который не только взглядом согревает, но и настоящим теплом. Сделали мы его очень легко и просто. Обыкновенная гипсокартоновая конструкция, обклеенная искусственным камнем, и встроен туда электрический камин. Ну, в общем, все по порядку, и вы все увидите. Пойдемте. Наш разговор сегодня пойдет о фальшкамине, который я сделала лет 6 назад. И он до сих пор радует мой глаз и греет мою душу. Особенно в холодные, промозглые, октябрьские и ноябрьские времена, когда отопления еще не дают, а дома очень холодно. И моя, хоть и маленькая хрущевка, северная сторона, очень быстро остывает и замораживается. И в этом мне помогает мой любимый камин. Но просто так поставить в зал я его не могла. Поэтому мы с мужем придумали вот такую фальш-панель. Внизу вы видите тумба, где мы тоже храним какие-то мелочи, документы или что-то еще необходимое нам, чтобы было всегда под рукой. На него поставили камин, который красиво включается, работает. Сейчас я вам продемонстрирую. И очень гармонично вписывается в дизайн моего зала, моей большой комнаты, моей гостиной. Как и в любом доме, камин я оформила как центральное место, потому что хочется, чтобы здесь были дорогие сердцу безделушки, чтобы они были тоже всегда под рукой, но и в то же время какой-то дополнительный декор. И даже, бы я сказала, наоборот, диктующий декор всей комнате. Когда-то, лет 6 назад, я захотела сделать ее в таком африканском стиле и поддержала данную задумку вот такими миленькими вещицами. Ну, конечно же, не совсем африканскими, потому что хотелось где-то старину, глубину показать. Это вот лампу я на аукционе приобрела. Ну, вы знаете, что я люблю аукционы и люблю старинные вещи. И вот, может быть, она не настолько старинная, но для меня это целая эпоха и целая история. Здесь у меня расположен такой замечательный слоник. Мне кто-то когда-то его подарил, уже я не помню когда. И не помню на какой праздник. Это у нас блокноты, простые блокноты, просто мне понравилось, подарила мне дочь, понравилось просто переплетение, очень красивое. Сейчас я вам покажу его. Вот такое переплетение, замечательно. Что какой-то индийский лотос, кажется. Такие красивые края позолоченные. Ну, по назначению я почему-то не стала его использовать. Закладка даже есть и семочка такая.
А вот решила, что это будет замечательный декоративный элемент. И пойдет мне сюда. Шкатулка простая, небольшая, с такими закрепками. Тоже что-то такое а-ля 20-е годы. Очень даже красиво. Большой блокнот, большая тетрадь. Она была испорчена. У нас, видите, переплет немножко помятый. Иссохся, на него попала вода. Поэтому тоже пришлось не использовать по назначению, а использовать вот как декоративный элемент. Эта сумочка, здесь отдельная история про нее, я буду ее рассказывать. Балетка, это, наверное, 60-е годы, когда наши мамы, наши бабушки ходили в школу с такими вот чемоданчиками. И такой же чемоданчик был у нас, но он испортился. И в память об этом я купила вот себе, вот приобрела вот такой чемоданчик. Как будто и не было этих лет, как будто только вчера он вышел с конвейера. Я все потом отдельно по нему расскажу. Балетка его называли. Такой чемоданчик. И здесь он мне напоминает как чемоданное состояние, как будто сейчас я только соберу вещи и отправлюсь в путешествие. Тут же, так, сейчас уберу, чтобы мне удобно было рассказывать. Тут же у нас находится книга. Это просто одна из книг, ничего такого. Любимая книга «Кулинария», сталинская книга. Она была издана еще во времена, когда Сталин жил. Она этим ценна. В общем-то, не совсем дешевая книга. Ну, я думаю, что для хозяек она актуальна даже до наших времен. Очень интересная. И тоже это отдельная история про нее. Так, это поставим на место. Вот такие замечательные слоники, олицетворяющие нашу семью. Папа, мама, дочка. Тоже подарили мне на работе когда-то. И вот сюда она замечательно пригодилась. Фоторамка под зебру. Саванна, зебра, тропики. Очень даже сюда актуально. Подсвечники. Я подсвечники сделала вот вернее, аромат свеч. Это оранжевый, потому что здесь у меня в интерьере преобладает как-то африканская гамма, такая оранжево-коричневая. И я вот такими маленькими элементами ее поддерживаю. Это свечка, подсвечник, простите, очень старинный, 19 века. Он простой. Ничего в нем такого сверхъестественного нету, но само сознание того, что это вещь, к которой прикасались руки целой эпохи, просто, как говорится, гладит бархатной ручкой по сердцу. И возникает такая небольшая дрожь от этого. Мне очень всегда приятно осознавать это. Так, ну вот свечка у нас что-то не хочет здесь иногда держаться. Так, поэтому мы переставляем и смотрим дальше. Здесь у меня композиция из мужчины и женщины. Это не культурная ценность или какая-то историческая. Это просто дешевые, декоративные, я так понимаю, глиняные статуэтки. Приобретены они, наверное, где-нибудь в 2000-х годах, то есть не так и много лет. Это был подарок тоже, подарок нам с мужем на свадьбу, поэтому тоже олицетворяет, как видите, мужчину и женщину. Ну, в общем, решила, что сюда это самое место, самое то, и так здорово вписались они в мой интерьер. Здесь же находятся у меня цветы. Хидера, моя любимая, плющ. Просто люблю, потому что он обволакивает уютом, теплотой, комфортом. Создается впечатление всегда скромного, такого фешенебельного уголка. Поэтому, где бы ни было это растение, почему-то оно всегда влечет за собой семейное гнездышко. И мне это очень нравится. И с пацифилум
был большой, я его пересадила. Сейчас он маленький пока, растет, но будет расти и цвести красивыми белыми калами. Ну, вот так вот у меня здесь камин переходит в видеозону. Телевизор там. Вот так вот мы зимними или позднеосенними вечерами сидим с мужем, смотрим на камин, смотрим телевизор, читаем книжки, общаемся. В общем, наверное, это и есть семейный уют, семейный очаг и семейное счастье. Как-то так. Спят усталые игрушки, книжки спят, ла-ла-ла-ла-ла, одеяло и подушки ждут ребят, ла-ла-ла-ла-ла. Даже кошки спать ложатся. Мотя, Мотя, Сонечка моя. Это же надо вот так спать постоянно. Надеюсь, вы обратили внимание, дорогие мои приятели, что все мои приобретения и все свои хвастики я рассказывала на фоне вот этой замечательной оранжевой, насыщенного такого цвета тыквы. И я не удивлюсь, если тыква у многих будет ассоциироваться прежде всего с великолепным, интересным, экстравагантным праздником Хэллоуином. Конечно же, мы можем его отрицать, мы можем его не замечать, но факт этого праздника есть, и его никто не отменял. И каждый к нему готовится по-своему. А многие даже не готовятся, а просто включают телевизор и смотрят в этот день, в ночь с 31 октября на 1 ноября, фильмы-страшилки, фильмы ужасы и ужастики, как я их называла. А на самом деле данный праздник имеет очень долгую и очень красивую историю. И символом этого праздника, как ни странно, совсем недавно стала именно тыква. Немножко об истории, если рассказать, то начинается Хэллоуин с XVI века. И как шотландское сокращение английской фразы, он обозначал вечер всех святых. И в это же время, в XVI веке, сложилась традиция выпрашивания сладости ночью 31 октября. Дети взрослые надевали тканевые маски и ходили от одной двери к другой, требуя от хозяев угощения и мелко шаля при этом. Ну, конечно же, обычно надевать ролевые костюмы и носить с собой так называемый светильник Джека, коим является наша тыква, когда мы вырезаем из нее рожицу и вставляем туда свечку. Это назывался светильник Джека, для тех, кто не знает. Так вот, носить его с собой появился только на рубеже 19-20 веков. Причем это должно быть в обмен на деньги или еду. И нужно было предлагать изначально разные развлечения. Вы не поверите, изначально вместо тыквы была использована репа. Но когда этот праздник перешел в США из Великобритании, где он, в Шотландии, Великобритании, Ирландии он зародился, да? Когда перешло в США, тогда тыква стала заменой репы, потому что
она была более доступна и дешевым продуктом для граждан США. И зловеще усмехающаяся рожица со свечой внутри, оказывается, олицетворяла собой не пугающий элемент, а наоборот отпугивающий. Этот светильник Джека должен быть предназначен для отпугивания злых духов. И как у каждого праздника или грандиозного события, у Хэллоуина есть даже свой гимн, который называется Monster Mash. Эту музыку написал Бобби Пикет очень давно, и эта музыка стала символом праздника. Ну, как вы уже поняли, основной темой костюмов на Хэллоуин это, конечно же, разная нечисть или сверхъестественные персонажи. Однако популярные костюмы на совершенно произвольную тематику, в том числе могут быть и эльфы, и феи, и королевы, и так далее. И даже встречались в 2017 году, простите, в 2016 году ролевые костюмы сексуальной тематики. Так что праздник развивается, традиция приумножается. Ну а мы с вами, если только немножечко его можем отметить, это какое-нибудь сделать изобретение из тыквы или сшить какой-нибудь шикарный костюмчик, страшноватенький. Ну а проще всего, конечно же, загримировать себя. И по этому поводу есть отдельные даже видео. Сделала несколько штрихов акриловой краской, чтобы не сильно портить свою прекрасную тыкву, чтобы легко потом можно было стереть и использовать ее в дальнейшем декоре. А так, в принципе, маленькими штришками, незначительными черными полосочками я сделала рожицу, одела вьетнамскую шляпку, и получился злобный человечек. И я к Хэллоуину готова. А вы? Легко смывается краска простой влажной тряпочкой, мокрой. И все, мой праздник прошел, а любимая тыква в оранжевом колоре со мной осталась и будет украшать мою квартиру еще целую долгую зиму. Ну,